Привет, мои подписчики. Наконец-то у нас немножко снег растаял. Моя пуська. Пойдем. Зайка, гляньте, какие у нас красивые дороги. Главное, ровненько. Главное, ровненько и ночи не убийцев. Это такие у нас дороги. Зайка. Главное, ночью на мотоцикле можно проехать, не останавливаться. Вот. Гляньте, какая ровень. Прям под линеечку все гладенько. Все, наша братва бежит. На, поставь бутылки. Да. О, хвостик или усик, как ее там бежит. Ой, давайте. Моя зайка, моя любимая серенькая. Моя зайка. И остальная братва бежит. Пятюню дашь? Типа я не знаю. Нет, это усик. Привет. С Новым годом вас, мои котики, мои любимые. Привет, серенькая. С Новым годом тебя, моя пусенька, моя злоденькая. И тебя, моя пусенька, любимая. Пойдемте, зайки. Пойдемте. Толпа, 5 котов. Не, тут 3 кошки и 2 кота. Вон тут пестрый. Так. Сейчас я вам вытащу все. Да, секунду. Вот такой у нас сегодня вкусный подарок котикам. Гостей. Я сейчас вот так вот вам высыпну, чтобы это не дрались. Кушайте, зайки. Серенькая. А ну иди сюда. Твою мать. Иди кушай, пока не съели. И вот так вот взять вам лучше. А то поделитесь нафиг. Извиняюсь за выражение. Вот этой серенькой жалко не было. Я с ней бы сфоткалась бы. Всегда вот. А вон один есть. Да не смотрите. С Новым годом вас, котики мои. Наша усик такая толстенькая, офигеть. Это усик. Она, видите, спокойно ест со всеми. А хвостик, так, ее сестра, близнец, она вот так вот спокойно есть не будет. Она будет урчать, не даваться. Хоть можно к вам идти теперь, котики. Плюс 5 у нас на улице вчера. Также и сегодня. Повезло. Кушай, котик. Сбоку вас поснимаю. Сюда глянете. Я хочу сфоткать их. Да потом, да, стрижей. Кушай. Иди, кушай, вон кисуль, кушай, пока есть. Иди, кушай. А то сейчас съедят. Ой, зайка любимая. Пузатенькая. Да? Ой, пузатенькая. Моя зайка любимая. Ну, прелесть. Самая лучшая подруга. Ну и хвостик-узик у меня тоже. Тихо.
Иди покушай. Иди покушай, зайка. Если что, ссылочка на мой донейшн в описании, где вы можете помочь каналу на развитие. Также на эти деньги я покупаю корм котикам, мешаю там с кашами корм. А то так не будут каши есть и супы, которые я даю. Я же их с хлебом мешаю, они так не все едят. А если корм туда добавить жидкий, например, то уплетают за милую душу, сами видели в моих видео. А? Это главное. Да вон рыжик, вон. Иди, моя Усик, любимая моя зайка. Это Усик, она вот так вот спокойно со всеми ест. Да, Усик моя. Моя пуська. Моя пуська. Любимая. Лапусик. Усик. Усик, лапусик. Моя зайка. Где ж твоя сестра Хвостик, а? Где сестра твоя Хвостик? Ты моя зайка. Я думала, ты пузатая. Просто от холода. Зайки мои. Пусики. Да, рыжик? Прикиньте, я только заметила, тут кто-то картошку раскидал. Привет, фигово. А, кстати, это хорошо. Ну, я бы не рекомендовала котам давать картошку фри. Такое колоссальное количество жиров, это страшно. Типа кушай, типа кушай. Да? Рыжий. Лапу дашь? Лапу дай. Петюню. Кс-кс-кс-кс. Лапу. Ну, лапу, рыжий. А в одном видео вы можете посмотреть, как этот рыжий мне лапу давал. Ну, котики опытные, они кости умеют есть. Правильно. Я пойду, подписываемся на канал, ставим лайки.
Помогаем также моему каналу. И также покупаю корм котикам. Всем пока.